Привет, подписчики и гости канала! Сегодня 15 января, и мы опять на рыбалке на новом месте. Посмотрите, речка не замерзла, хотя было минус 18 градусов. Здесь течение сильное, вот оно. Попробуем здесь. Сейчас лед проверим. И глубину. Вот такую штуку. Сейчас проверим глубина. Вот такая, 1,2 метра. Это палка. О, значит, здесь глубина примерно вот такая. Метр, наверное, да? Сейчас проверим в другом месте. Близковато будет, может провалиться. Смотри, лед какой. Очень тонкий лед. Здесь может провалиться. Пробуримся. Вот здесь много берег. Ну, можно здесь будет. Ну тут уже близко. Можно еще вот здесь. Ой, блядь. По лбу себе ее маханула. Вот тут глубже. И вот. О, тут хорошая глубина. Ну вот, пробурились 2, 4, 6, 7. 9 прокрутим. А то завтра будет дождь и кирдык. Вообще будет. Измерим глубину. Тут какая. Эту палку взяла, чтобы если буду падать, вот так надо хвататься, падать. Ложить палку. Ну, там уже, правда, поздно будет. Если уже упал, то пиздец. Весь замерз. Вот примерно вот такая глубина здесь. Тут побольше. Вот. 1,5 метра, может, от силы. Вот моя приманка, которую я сама сделала. Тут всякой вкуснятины много. Сейчас мы ее утопим. Так как я вот здесь прокрутила, здесь, течение туда, и может быть здесь что-то останется. Сейчас будем ее топить. Вот веревку намотала. Тут глубина небольшая. Так, вот она уходит. Выходит и заходит. Так, сейчас мы ее подергаем. Опа. О. Давай, подруга. А лед примерно. Сейчас я. О, ни хрена себе. Лед вот такой. Тут лед хороший. Так, сюда. О! И пустая она у нас выходит. О!
ничего там нет. Вот я сделала вот так. Вот маленькая мормышка, а вот еще привязала крючок на всякий случай. Вот. И мы сейчас будем опускать этот кивок туда, в дырочку. Нацеплю этого мотыля. А опарыша. Мотыля в магазине нету. Вот на балансир я прицепила вот такую. Попробуем. У меня еще 2 балансира есть. Если что, поменяем. Бросаем. Начинаем опускать. Так. О, тут течение. О, достаточно. Примерно, значит, глубина вот такая. Вот. Как и было на палке. Вот такая глубина. Хотя тут вода прибыла. Не знаю, почему такая глубина. Это будет оператор мой стоять и дергать. Ёб твою мать. Отвалилось это. Вот один опарыш. Повернись сюда лицом. И на крючочек я тоже одеваю опарыш. Вот. Опускаем в лунку. Сейчас. Ой! Вычистим ее. Вот это все хозяйство. Ну, лишь бы не запуталась. Как обычно у Нади это бывает. Вот, друзья, с помощью вот такого топорика мы соорудили вот такой красивый костер. Сейчас мы это заделаем, подольем. Это еще с прошлого раза осталось. Ветер, правда. Так, пока хватит. Убираем в сторонку. О, как пахнет бензином. Главное, что-нибудь не подпалить. О, блядь. Не получилось. Да оно не будет пыхать. Подвигай нормально. Да я. Это бракованные, подожди. 3-й раз точно подожгу. Ветер. О! Вот что значит мужчина. Ты для этого и рожден. А здесь ветер дует. Ну, ветер дует, да. Оно сейчас будет нормально гореть. Вот мой оператор разжег костер. Рот сильно не открывай, а то зубы выпадут. Снимать. Залезь-ка вон на то дерево. Ну куда ты топором-то, Дим? Ты чё? Я потом с кем буду ходить? Сейчас голову отвернешь себе. Еще надо подлить чуть-чуть. Смотри. Вот так взяли. Во. Подсунули. Тра-та-та называется. Ну, уже как есть. Скажи послание нашему дорогому президенту Российской Федерации. Вован! Вован, ты что, сосиски сгорели? У нас главное, есть 3 брата. Вован, Толян и Колян. Так что Вовану привет с сосиской.
наполовину. Зубы на халяву вставили. Сейчас. Хлебом ешь. Этот мой оператор всю дорогу выносил мне мозг. Что ты идешь еле-еле? А я что, должна бежать за тобой, как сайгак? Ой, блядь! Опять подожгла. Сука! Это ж сапоги дорогие. Ой! Фу. Смотри, правда? Аж дым идет. Но я без этого никак не могу. Японский бог. Последние бледоходики сожгла. Ну все. Я сожгла только сапог. И ничего другого. Вот он. Сожженный. О, горячий. А это нормальный. Вот дырка. Одна, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ни хрена нету, блядь, этой рыбы. Она, наверное, течет по этой речке туда. Куда ты попёрся? Ветер сильный, похолодало, а рыбы нет. Я уже не знаю где. Уже в кучеря туда залезла, и там ничего нет. Сало нарубила. Ой, мы сало забыли пожарить. Домашнего. Сало, кстати, очень вкусное. Сало огонь. Хоть сало наелись. Ну вот, друзья, мы провели целый день на этой речке. Пробурили много лунок, но ничего у нас не получилось. Но зато это был очень хороший день. Вначале было тепло, но сейчас похолодало. Но речка, как видите, не замерзла. Вот мы стоим посреди вот этой речки. Дергай, не дергай, ничего толку нет. Ни хвоста вам, ни чешуи. Может, вам повезет больше, чем нам. Пока-пока. Ставим лайки и пишем комментарии. Подписываемся. Будет интересно. Вот, друзья, полюбуйтесь. Уже вечер. И мы уходим домой. Вот такая красота. Мой оператор убежал. Сегодня замерз. А я вам спою песенку. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной, тьма колючая, как пойдешь за порог, всюду иди, а из окон порог синий-синий. Ой, хорошо провели день. Отлично. Возвращаемся. 5 часов. Сейчас. День прибавился на день, на час. Но все равно уже пока дойдем, будет 6. Целый час идти домой. Вот. Вот такой снег там везде. Так что вот такие дела. Пишите комментарии. Вот это получается, мы уже всю речку обошли.
Ну и мужчина шел, говорит, нету рыбы нет. Здесь рыбы нету, рыбы нету. Еще мне одна песня нравилась. Как же она? Мы ее в детстве всегда пели. Но не в детстве, когда у меня дети были маленькие. В саду ли в огороде бегала собака. Вот подняла, навоняла, вот тебе. Дима. Собачка, не собачка, собачка. Нет, есть другие песенки хорошие. Как же ее пела Божья коровка. Что-то не верь ему, он тебя обманет. Ну, сейчас уже я забыла. Тоже пела я ее. Вот, друзья. Вот как красиво. А нам идти вот туда, где горят огни. Поле будет большое-большое. И еще по городу идти 20 минут. Вот такие дебри мы заходим только для того, чтобы, как говорится, насладиться природой и всем остальным. Вот. Ой, нажала не туда. Сапоги сожгла. Вот такая дорога. Вон. Оператор бежит впереди, как сайгак. Я за ним. Да? Скажи всем пока-пока. До следующей встречи. Завтра будет дождь. Всем пока. До следующего Нового года. Мне кажется, я что-то нажала. Вот сегодня вот такая погода, 15 января. А завтра обещают дождь и 6 градусов тепла вроде, да? Пишите письма. Буду ждать. Ваша рыбачка Надя. Плохие комментарии буду забанивать. Блокировать. Блокировать, да? Хотя мне их вообще никаких не пишут. Ни плохих, ни хороших. Пока-пока. Всем добра и мира. И здоровья. Дон. Всем ростовским привет. Привет Ростову. Наши рулят. И ваши тоже. Пока.